Привет! Как ты, наверное, уже понял по названию данного видеоролика, сегодня я расскажу тебе про новые беспроводные наушники от Halo. Модель называется GT1 XR. И на самом деле это не что иное, как наушники GT1 Plus, просто в кейсе с более емким аккумулятором на 800 мАч. А вообще, если вернуться совсем к истокам, то перед нами наушники GT1 Pro, только с поддержкой аудиокодека aptX и чипом Qualcomm на борту. Получается, что это уже четвертая реинкарнация популярных и успешных Halo GT1. Никаких внешних отличий между XR и версией Pro, как в наушниках, так и в зарядном кейсе нет. Материал по-прежнему представляет собой черный матовый пластик, качество которого не претерпело никаких изменений. Спереди на кейсе имеется 4 светодиодных индикатора уровня заряда аккумулятора, по 25% на каждый, а на задней стороне под петлей находится разъем для зарядки с интерфейсом microUSB. Комплект поставки самый простой и классический. Кейс с наушниками, зарядный кабель, комплект сменных амбушюр и краткое руководство пользователя. Ну и в силу того, что внешних отличий от предыдущей модели в XR нет, то давай остановимся поподробнее на том, что изменилось. Как я уже успел озвучить ранее, теперь за работу наушников отвечает чип Qualcomm QCC3020, а на борту помимо стандартных AAC и SBC имеется аудиокодек aptX. Подключение происходит по изъятию наушников из кейса, а за их соединение отвечает Bluetooth 5 версии. И вот благодаря новому чипу каждый наушник имеет прямое подключение к смартфону. Их можно использовать как вместе, так и по отдельности, оставив второй отдыхать в кейсе. В каждом наушнике установлен аккумулятор на 43 мАч, и время работы от одного заряда на 100% громкости составило у меня 4 часа и 29 минут, что в принципе сопоставимо с официальными характеристиками. Несмотря на отсутствие специального игрового режима, новая улучшенная модель GT1 довольно хорошо справляется с передачей звука в таком сценарии использования. По крайней мере, в PUBG Mobile поиграть можно комфортно, слышно все хорошо, а главное вовремя. При просмотре роликов онлайн в YouTube или еще каком-либо сервисе все так же прекрасно работает. Все-таки опция независимого подключения наушников делает свое дело хорошо. По управлению функциями мультимедиа здесь, как и в Pro версии, все идентично. Оно сенсорное и осуществляется тапами. Одинарное касание запускает трек или ставит его на паузу, а во время телефонного звонка по данному действию можно ответить на вызов или положить трубку. По двойному тапу можно переключать треки: на правом наушнике вперед, на левом назад. Если удерживать палец на сенсорной области в течение 2 секунд, то можно вызвать голосового ассистента, Google, Алису или Siri в айфонах. В целом могу сказать, что сенсор отрабатывает корректно, за одним лишь исключением. Дело все в том, что как таковая область для тапов здесь никак не выделена, ни текстурно, ни окантовкой. Оттого поначалу очень трудно понять, куда конкретно нужно прислонять палец. И для того, чтобы привыкнуть тыкать в нужное место, тебе может понадобиться некоторое время. Теперь что по звуку. С приходом аудиокодека aptX в звучании наушников появилось больше детальности, особенно это чувствуется на высоких частотах. В целом звук стал более ровным и сбалансированным, средние частоты подтянулись ближе к басу, оттого вокальные партии звучат сочнее. Но вот лично на мой слух, версия XR играет процентов на 10-15 тише, чем Pro при максимальной громкости. И дело тут совершенно не в посадке или амбушюрах, с этим-то как раз все в порядке. В моих ушах они сидят как раньше просто идеально, да и комплектные амбушюры вполне годные. Возможно, что всему виной здесь более ровный частотный диапазон XR, потому как в Pro версии баса было явно больше. И вот таким образом, если смотреть непосредственно по звуку, то лично мне, как бы это странно ни звучало, больше по душе звук в версии Pro. Но теперь я предлагаю тебе послушать, как наушники GT1 XR работают в качестве гарнитуры для телефонных разговоров. Ну что же, проверяем работу микрофонов в наушниках Halo GT1 XR. Вот таким образом они звучат в закрытой машине, в замкнутом пространстве. Сейчас буду открывать окна и создавать много шума ветром. Вот таким образом у меня шумит сейчас в машине на полном ходу. И вот так вот работают микрофоны. Ну и как обычно, по традиции, тест с печкой. Сейчас буду прибавлять печку на максимум, чтобы хорошо так выдувало и искусственно создавать шум в машине. Вот так вот на 2, на 3 и на 4. У меня максимум сейчас выдувает из вот этих вот воздухозаборников, там, или как-то так они называются. И в общем вот так вот можно послушать, как звучат микрофоны именно в таких условиях.
Ну и подводя некий итог, что могу сказать. Если смотреть на GT1 XR как на обновление, то в целом у Halo получился неплохой апгрейд. Благодаря Qualcomm'скому чипу и независимому подключению, стабильность работы наушников стала явно лучше. Также стало лучше их поведение в игровом сценарии. Разумеется, очевиден и прогресс по качеству самого звучания. Кодек aptX явно старается не зря, но вот лично для меня всю эту картину портит тот факт, что играют они тише своих предшественников. Вполне возможно, что для тебя это будет не таким большим минусом, ведь комфортный уровень громкости — это всегда сугубо индивидуальный параметр. В любом случае, окончательный выбор, как всегда, за тобой. Я лишь постарался рассказать в своем видеоролике, что изменилось в обновленных наушниках Halo GT1 XR. А на сегодня у меня все. Спасибо тебе за просмотр и до встречи в следующих видео. Пока-пока.